Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. На початку жовтня жовтовицький спортсмен Артем Колінько взяв участь у міжнародних змаганнях з боча. На даний момент так, у нас поки зборна України побоча, вона тільки формується. Звісно, в бюджет не було ще заложено ніяких міжнародних поїздок. Но ну, у нас есть я, там еще пару людей в Украине, которые развивают бочу. мы понимаем, чтобы нам расти, нам нужно принимать участие в международных соревнованиях. И поэтому я мониторю эту тему, через интернет пытаюсь найти какие-то международные соревнования. И вот поляки, они проводили международный турнир, польская боча назывался. Это мы уже узнали в мае, что будет проходить осенью этот турнир. И мы, как бы, компании тех ребят, которые хорошо играют в боча, да, то есть это те люди, которые заняли призовые места на последнем чемпионате Украины, мы решили, как бы, объединиться и попробовать э, собрать денег и поехать самостоятельно на этот турнир. В общем, для всей поездки нам нужно было собрать, ну, мы хотели, чтобы поехали 8 человек, 8 спортсменов. Это по 2 спортсмена в каждом классе. Всего 4 класса представлено. И плюс еще 8 сопровождающих. То есть всего 16 человек. Эта сумма была порядка 170 тысяч гривен. Вот, в общем, мы сделали компанию фандрайзинговую по сбору денег. Там на сайте своем мы создали, через Facebook. В общем, в итоге нам удалось собрать чуть больше 100 тысяч гривен. И этих денег хватило на поездку для четырех спортсменов и четырех сопровождающих. Это были я собрал, Артем Калинько из Желтых Вод, Юрий Духной из Полтавы. Мы с ним вдвоем еще выступали в одном классе, и мы еще в паре с ним выступали. Также Никита Нафигов из Одессы, это класс БЦ-2, и Щербина Виктория, класс БЦ-3. Вот эти четыре спортсмена поехали на этот турнир. Турнир проходил, как я уже сказал, в городе Познань, Польша с 6 по 10 октября. Этот турнир не считался официальным такие, то есть есть Международная федерация БИСФЕД, которая санкционирует соревнования. Но тем не менее, это был довольно-таки престижный турнир. Там принимало участие около 16 стран, в том числе такие сильные страны, как Канада. Германия, Англия, Польша, Израиль, Турция. В общем, ну, довольно-таки серьезный состав был. И в итоге нам удалось, я занял четвертое место в индивидуальном разряде. Мой напарник Юра пятое занял, и в паре мы тоже заняли четвертое место. Это, я считаю, хороший результат, потому что ну, в индивидуальном реально объективно Первая тройка сильнее нас, и нам нужно еще работать, чтобы туда попасть. А в паре реально у нас были шансы, мы дошли до полуфинала, и на тайбрейке там решался, мы могли выйти в финал даже, и потом, когда мы за третье место, мы не прошли, к сожалению, с немцами играли. То есть проиграли им в один мяч буквально. И потом, когда играли за третье место, тоже уступили Хорватам, тоже на тайбрейке, тоже были шансы. Но, ну, в общем, мы я все равно довольны выступлением, мы в целом довольны. И так о а нас как бы, очень позитивно все... Ну, никто не ожидал, что вот приедет Украина, которая буквально впервые там, выступает в таких международных соревнованиях и даст такой бой более именитым командам. Мы ставим себе цель да, попасть на Паралимпиаду в 2020 году. Это как раз соревнования. Мы, когда собирали деньги, писали, что это первый шаг на пути к этой цели. Но на самом деле это долгий путь. То есть, чтобы попасть на Паралимпиаду, нужно участвовать в официальных соревнованиях, получать очки, которые потом, из которых формируется рейтинг мировой, да, и чтобы попасть на Паралимпиаду, ну, нужно где-то быть в двадцатке в мировой, э, чтобы потом в конце, ну, как бы получить лицензию и поехать на Паралимпиаду. Я считаю, в принципе, ну, задача по силам, да, при определенном финансировании и при определенном желании там, на государственном уровне, я думаю, это может все получиться. Ну, также сам интересен путь к этой Паралимпиаде. То есть это участие в европейских чемпионатах, в чемпионатах мира, в других международных турнирах. Вот, и мы надеемся, что вот эти наши действия они как бы э, подтолкнут этот весь процесс, и уже будет сформирована у нас официальная сборная э, по Украине, и уже со следующего года мы будем представлять нашу Украину на официальных э, соревнованиях. В желтых водах у нас сейчас занимается где-то ну, около 10 человек. Это люди на колясках, да, там, с тяжелыми формами заболевания. Вот. Но проблема в том, что мы можем тренироваться только в летний период, скажем так. Это связано с доступностью зала. то что как бы, зимой практически все залы заняты. И ну, очень трудно людям на колясках выбраться зимой, потому что холодно, ну, как бы есть определенные проблемы. Как бы я общался с другими вот игроками в Европе, у них есть возможность, есть там автобус с подъемником, за ними приезжают, их вывозят на тренировку, у них есть тренер, они тренируются, вот, кстати, мы с англичанами общались, они тренируются около 20 часов в неделю. То есть это примерно по 5 часов в день, если 5 дней в неделю, это, ну, конечно, очень много. Мы даже если, ну, я когда готовлю соревнования, ну, где-то там 5 раз в неделю, ну, по часу, по 2 занимаюсь. А так в обычном режиме мы ну, там 2-3 раза в неделю только можем собираться, тренироваться. И по-прежнему у нас тоже стоит открытый вопрос тренера, мы как бы пишем письма нашей власти с просьбой посодействовать нам выделить тренера. Мы просим, чтобы это было в летний период, там на 0,25 ставки, э, чтобы это было три раза в неделю, там по два часа. Ну, пока этот вопрос открыт, как бы нам там пока месть обещают помочь, но конкретных пока предложений нету. Ну, надеемся, что со следующего года все-таки получится решить нам этот вопрос. Помимо боча, да, что мы развиваем спорт, в меру тоже возможности мы пытаемся как это сказать, обустроить безбарьерную среду для нас в нашем городе в принципе этот процесс потихоньку идет в лучшую сторону то есть кое-где делаются пантусы понижение бордюров там вот последнее самое такое хорошее что сделали пантус в доме культуры где мы можем теперь ездить на концерты Единственный там есть нюанс, что они еще обещали сделать специальные места в зале для людей на колясках. Вот, пока это еще не сделано, но я думаю, в ближайшее время они тоже это сделают. Чтобы мы там не в проходе стояли, а были специальные места для нас. Вот, и я так вот езжу по городу, смотрю, что строятся новые магазины. И кое-где прям строятся большие пантусы. Хотя раньше ну, просто люди этого не делали или делали, но пантус был такого, под таким углом, что на него просто невозможно было заехать. То есть процесс потихоньку идет в лучшую сторону. Ну, хотелось бы поблагодарить всех тех, кто нам помогал и кто продолжает помогать. От себя хочу еще поблагодарить всех тех, кто помогал лично мне, чтобы я поехал в Польшу разными способами. В общем, очень приятно, что как бы все вот начинается с мечты какой-то. Если вы верите в эту мечту всеми силами, то ну, все равно найдутся возможности, средства реализовать эту мечту. Что я, собственно, всеми желаю, не опускать руки не при любых обстоятельствах, а ставити перед собою цілі і намагатися їх досягнути. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.